Всем привет, ребят! Сегодня я хочу вам рассказать про донат в игре Контрасити. Донат раньше был таков, то что ты спокойно мог зайти на комнату каким-нибудь нубам. Ну, <coughs> по крайней мере, когда вышел провокатор, и когда был старый игрок ворот, тогда ты мог зайти и с ними воевать. Сейчас же я посмотрел, поиграл на серверах 1.15 с левого аккаунта и офигел. В одном бою я увидел сразу же трех донатов, один из них был кто там, ВДВшник вот, или кислотный воин, не помню. Потом второй был еще хуже Бархан. И потом еще был Олимпийцы. У них были провокаторы, ликвидаторы, троллибузины. Я просто офигел. То есть, это понятно то, что хотя бы на серверах вот таких где-нибудь от 15 уровня там везде донат, но на серверах один 10 уровень, один 15 это уже вообще перебор. Также хочу вам рассказать. Смотрите. Клан Мафия, он набирает опыт нечестным способом. И именно, вы смотрите. Вот тут как бы глава, там все нормально, не кочерят, ничего. Вы смотрите. Участники клана. На втором месте стоит чувак, который принес опыта в клан полтора миллиона. Полтора миллиона. И он 15 уровень. Вот, смотрите, как бы на его оружие. Я уверен, у него фульный зал. Вот такие вот у него оружие. И вот он бегает на все двери. 1.15. Дальше. Сейчас, вот этот раньше тоже кочерил, но решил. Ну, я помню, он был 15 левел. Но он решил, так сказать, быть нормальным человеком. Далее. Япончик. То есть вы видите оружие его. И... и еще один где-то. Где-то вот. Ну, хоть это, это не такой донат, ребят, но все равно, блин. Уже луч, полный сад луч на его уровне. И провокатор, писец, мне Катюша, это жесть. Вот так вот, ребят. И долго ли он там качали опыт в клан, вот этот сиктич Смотрите, он то есть набил 32 тысячи килограмм Это жесть. 31 тысяча кинов это где-то 30 уровень примерно что ж ребят всем спасибо за просмотр ставьте лайки подписывайтесь на канал я думаю я какие-нибудь видосики сегодня для вас еще выпущу всем пока